просто божественно. Когда я первый раз увидела эти картины, они настолько проникают в душу, что идет трансформация. Так же все рисует, выставки делает. И мне очень нравится, Тренером такая невероятная способность дарить людям счастье, красоту, радость. вот. И чтобы она была такая же умная, красивая, аккуратная, и чтобы она со всеми Голубая муха, озарение дня, голубая муха, радость бытия. Счастье, красоту, радость. Поэтому я желаю Дашеньке творческих успехов и очень высоких. Спасибо, богиня. Поэтому это вот такое у меня видение. Она еще об этом не знает. Меня зовут Щербелева Дарья. Рисовать люблю я с детства. Супер! И вот картина 4 стихий. В общем, хотелось вот обобщить как бы в одну 4 стихи. Все играет и играет. Можно композиция. Композиция у нас. Композиция у нас. Космос, молодец. Вытащил сюда. Да. Картины. Я? Ты же организовала. Сегодня все для тебя. Все для тебя, моя Янья. Зашла и осыпала ночь цветами жасмина.